Сегодня 3 июля, и вот уже поспела первая малинка. Ягодки большие, очень ароматные, вкусные и очень сладкие, потому что погода стоит солнечная и теплая. Большого урожая малины в этом году не будет, потому что она сильно замерзла в мае. Но все равно вот ягодки есть, они созревают потихоньку. Полакомиться хватит.